меня радует то, что с каждой миссией я, в общем, выполнении заданий приближаюсь на 1% общего выполнения. Cypher has to be involved with this distribution network somehow. One thing in particular caught my eye. A convoy that regularly crosses the savannah. On paper, it's just mined resources going to the government, but the security's much too heavy. At the very least, it's worth checking out. Take a look at the mission. Okay. Побочное задание, что-нибудь новое? Интересное, нет? Окей. Ничего. Внешнее задание? До сих пор выполняется. Серьезно, я быстрее задание выполнил обычное. Чем... Ладно. Что у нас по разработке нового? О, оборудование напарника, допустим. Дивокер. Окей, почему нет? А, еще и 18 минут будет разрабатывать. Фига. Так, сколько у меня уже с ней? Уровень связи 4. Обалдеть. Всего 4. Как он увеличивается вообще? Каким параметром вообще КЗ? Меня постоянно теперь будут на 8-ю миссию вот так вот переводить, да? Слушайте, вот выполнить бы ее и все. Вам наплевать. Караван предателей. Boss, about those walker gears deployed by the CFA. It appears that it's not just the CFA. PFs all along the Angola-Zaire border are also getting equipped with them. The bipedal technology was developed by the Soviets, but Cypher's the one supplying it to the PFs. The question is why? What's in it for them? The answer may lie in the compensation being traded to Cypher by the PFs. Many outfits operating in Africa get locally mined resources as spoils of war. Diamonds, nuggets of gold, and rare metals. According to the intel team, there's a PF convoy that regularly transports the goods. Escorted by armored vehicles, no less. Pretty heavy security for crossing the remote Angolan savannah. I can't imagine Cypher would be so interested in minerals alone. Those convoys have to be transporting something else. Something that holds the key to Cypher's plans. Boss, I want you to extract the truck, cargo and all, from the PF convoy. Let's find out what Cypher's real goals are. Окей, заберите груз колонны, груз колонны ЧВК, предположительно являющийся платой шифру. Груз необходимо эвакуировать вместе с транспортным средством. Ага. Окей, Mission accepted. Ну, здесь некуда садиться больше. Так. На оружие. Так, у меня ракетница есть? Есть. На всякий случай. Сразу вспомогательная вроде норм, все норм. Так, окей. Напарником возьму на этот раз Дивокер. Слушатели, ресурс малый. Что значит параметр 1, параметр 2? А, это, видимо, мне нужно настраивать заранее, да? Окей. Начнем. А, лучше ночью. Ну, слишком жестко они утром видят. Просто километры они вообще совсем смешиваются. Ладно, хоть зимой. Наверное, зимой тоже. Зимой в Африке. А хрен, может, я зимой сейчас в Африке. Я без понятия, какое время года сейчас и какой год на дворе в игре. Караван предателей, 16 эпизод. Ночью хотя бы фонарики их видны, а просто утром ты видишь, в общем, текстуру, и они с текстуры сливаются. Окей. Понял. Эвакуировать груз, не уничтожать его. Все понятно. Эвакуировать груз. То есть 4 не применяем.
Так, сесть, спешиться, перезаряжение, тормоз, прибавить скорость, прием... Ну ладно, окей, понятно. Фига. Охереть, он супер удобный. Я думаю, что на таком говне меня заметит просто без проблем. Хотя можно было на эту гору залезть. Analysis complete. Analysis complete. Enemy presence detected. The map has been updated. Analysis complete. Вот они вроде. Analysis complete. Analysis complete. Van Amerika? Wie? Zeer groot denk ik, maar ek het gehoor, hy's 'n kernwapen genius. In sy navorsing gaan kernwapen selfs die kleinste moontlikhede in militante groepe plaas. Wat 'n klomp kak. Ek dink die IAEA wil net terugsit en kyk hoe nukes oral versprei. Kyk na Suid-Afrika. Hel, kyk hoe die staat vir groot pa stil gemaak het. Ek weet. Maar jy kan nie die logika van diktators en militante verwag nie. Die wêreld is vol ryk bliksems, honger vir meer mag. Kernkrag. En dus waar die gerugte begin. Dis al. Ja. Ek dink jy's reg. Dis 'n 100 jaar Amerikaanse Indian hoofman. Dis waarskynlik meer kernfisiek as nie. Ja, 100 jaar. En dis уровня связи с Walker Gear нету? Ну ж как может быть уровень связи повысится с машиной? Ja, ja, lach mal. Football. Lekker. Wat het? Analysis complete. Где они? Does that guard post have any clues that'll lead us to the target? Take a look around. Нужно подальше отойти. Чувствую, что в этой палатке что-то есть. Но не знаю почему. Может какие-нибудь файлы, которые подскажут, где находится. The escort unit isn't there. We must be too late. Is there anything there that might lead us to the target? Look everywhere in the guard post. Здесь ничего нет. Я малость задницы. Clouds approaching. Fuck, мне не видно ничего. Привет. Talk. Where are your friends? The map has been updated. Fuck you. Стой! А как этот козел обернулся-то так вовремя, а? Я думаю, что их доставлять на системы фулты лучше не стоит потом, потому что поднимут там какое-то говно. О май гад, этих дебилов сколько! Как их много! Да? You
You could stash a downed enemy in there or hide it yourself. Just don't stand too close to me. Нужно было встать. Окей, я реально подумал туда спрятать, поэтому я к нему подходил, но в режиме пристали нельзя. Серьезно, только одно тело в бак? Are you serious? Ок. Надеюсь, я забрал того, у кого большой уровень там, что-то там. Он был уровнем B в чем-то. Нет, это не он. А, полетел. Фак. Там трое парней стоит. Чё мне с ними делать? На вышке никого. Окей, я могу подойти, попробовать обойти полностью и попробовать зайти вот с той стороны. Вот стой. Опаньки, дождь, найс. Заглушит мои шаги. Только вот не надо сюда идти, парни, хоккей? Хоккеюшки? Ты издеваешься, да? Ясно. Вот это просто, ну твою мать, ну на всем блокпосте одно место, в которое я пошел, и они именно туда идут. Это же просто везение, просто по максимуму, жесть. Ай, на заново можно начинать. Какой-то идиотизм, охереть. Вот серьезно, одно место, вот выбрал, именно туда они идут, вот именно туда, жесть, просто жесть. Они все это время стояли рядом с этой сраной палаткой. Я решил обойти, и они пошли именно туда, где я стою. Просто... Я даже не знаю, это везение или так? Искусственный интеллект жестко. Читерит. Вау. Я думал, сейчас обойдут, но... Отстой! Fuck, fail. Fail, fuck. Fucking fail. Boss, extract them from the mission area. You can check the target details on your iDroid. Он быстренько доставляет, смотрите. Да, вот теперь я не понимаю функцию лошади, если честно. Только пока как. Так, окей. Analysis complete. Мечен этот мечен. А, я уже их проанализировал? Все-таки здесь у солдат рандомные возможности. Ну, то есть, способности, то есть знания, специальности, или как это назвать.
have arrived at your destination. You've reached the guard post. Where's the escort unit? Enemy presence detected. The map has been updated. Так, ну делаем все то же самое, только не лежим на той точке, видимо. Я не понимаю, почему их анализировать не надо, ну ладно. Fuck you, ah! Он в каске еще до кучи. Или это не каска? Нет, кепка, окей. Нет, ну он реально будет стоять и курить? Он не свалит? Чувак, ну топай отсюда. Наконец-то. Clouds approaching. Пришел он покурить. Сейчас он обернется резко. Я уверен. Удивительно. Так, вот. Не полази попкой, пожалуйста. You found an intel file. Use your iDroid to scan it, and we'll analyze it here. Я надеюсь, меня не заметят. Пока я сканирую. Ну, вроде как все останавливается в округе. Они услышали мои шаги. Обалдеть просто. Ну, вроде как свалил. Никого не тронул даже. Так. Угу. Обалдеть, в одной из точек ты видел этот маршрут вообще, нет? Caution. Rain approaching. О, чувак идет проверять. По-моему, я достаточно убежал, чтобы... Достаточно тихо бежал, чтобы вызвать Walker Gear, ходячую шестеренку. Extract a PF transport truck. Throw a wrench in the Cypher's plans. Я серьезно могу свистом призвать это дело? Окей.
Так. То есть вот это путь его, да? Окей, допустим. Поставим где-нибудь точечку и пойдем, ну, допустим, сюда. Это хорошо, что я выбрал Walker Beer, иначе без него было бы совсем уж хреново. Он на колесиках, серьезно. Так, я думаю, что мне лучше обойти этот лонгпост. А я хочу повернуть на право, так и да? Что такое? Типа гроза? Он в грязи, вот я беру, влезает. Да, и он медленный в грязи, видимо. А лошадь? Пьяна односкоростная. Ну что? Я прибыл? Это что за говно? Отряда готова. Ладно, спасибо. Так, я так и не понял, откуда он должен выехать и куда должен поехать. Может, должен найти где-то на пути? Ну, наверное, да. Я без понятия, что я делаю сейчас. Но, блин, если у меня есть маршрут, то, скорее всего, на этом маршруте где-то должен быть грузовик, верно? Так, вот это надо убрать, маркер. Только откуда и куда он едет, я без понятия. На, наверное, по стрелкам, да, вот. Нет. Без понятия. Окей, просто погнали вдоль дороги. Ой! Это аэропорт Новобрага. А, ну вот про него и говорили. Border are also getting equipped with them. The bipedal technology was developed by the Soviets, but Cypher is the one supplying it to the PFs. The question is why? What's in it for them?
The answer may lie in the compensation being traded to Cypher by the PFs. Many outfits operating... There they are. The escort unit's armored vehicles. Is the target with them? Diamonds? No. That truck is the target. Extract it out of the mission area. Oh my god. You can also drive it out of the hot zone yourself. Escorted by armored vehicles, no less. Pretty heavy security for crossing the remote Angolan. Я только вообще без понятия, как это сделать. Ну что, вытаскиваем бандюку? Ну там сраный танк есть. А как насчет поддержки с воздуха? Так, поехали сразу сюда. О май гад, серьезно? А это что еще за говно? А, ну привет, мне в любом случае надо было бы уходить отсюда. А это что за говно? Пошли вон. Пока, пока. Вау, там минное поле было, что ли? Boss, the target's been destroyed. Mission failed. Окей. И я не знаю, на чем я подорвался. Может, меня просто расстреляли? Лол. Вау. Жестко-то как. Босс, что случилось? Босс! Хм. Так, этот подход тоже не подошел. Extract the PF transport truck. Throw a wrench in the Cypher's plans. You can check the target's location on your iDroid. Вообще насрать. Вау. Столько. Привет, грузовик, стой! У нас посмотри. Стой, грузовик, стой! Не, что-то не вариант это, да. Фак! Extract the PF transport truck. Throw a wrench in the Cypher's plans. Подождем, пока они уйдут. Окей. Не будем рваться. Вот этот блокпост, он меня, конечно, вынес. Чуваки просто стоят. Все. Я на него нарвался. Ладно. Три варианта не получились. Пробуем просто проследовать за ними. Ты издеваешься, что ли, а? Понятно, точка сохранения. Обалдеть. Хорошо, значит этот грузовик, точнее этот джип следует за ними. Строить засаду будет сложно.
Значит, только если я смогу обойти вот здесь вот. И опередить их. Вообще, с самого начала хотел это сделать, вот этот поставил. О, господи, это не... Ай, он просто не управляем. Вот гир. А, вот здесь я могу обойти. Попробовать опередить их. Поставить C4. Взорвать первый БТР. Да. А потом под шумок урвать грузовик. Серьезно, мне можно пару включить? О май гад. Они очень быстро приближаются. Я надеюсь, они едут сюда. Analysis complete. Are you serious? Они остановились. Analysis complete. Fuck my life. Вы только посмотрите, сколько их. Analysis complete. Да хоть врывайся. Слушайте, я сейчас запрошу поддержку с воздуха. Вообще насрать будет. А может реально запросить? А? Не, я всех не перебью, это жесть. Это просто жестоко. Я думал, что он дальше поедет. А нет. Ну что? Поддержка с воздуха пошла. Артобстрел не. Please select a strike point. Support helicopter requested. Их здесь слишком дохрена. Пусть немножко подобьет это дело. Если они попытаются уехать, то я по-быстрому туда дойду. Где там поставил C4-то? А, я даже не помню уже. Вот где-то здесь. Что это, да? Marker removed. Marker placed. Are you serious? О май гад, этот вертолет поддержки летит просто 3000 лет. Я пошел. Главное успеть бежать. This is B-Quad. Approaching position. А может минить? Привет. Насрать, гоу! Да ты издеваешься, что ли, а? А где-то вот где? О май гад, просто. А куда? А, я не знаю, поехал, отлично.
Я не знаю просто. Окей, буду следовать за ними дальше. Потому что я, честно, не знаю, как еще остановить их. Попробуем проследить за ними дальше. Может быть, они где-нибудь остановятся все же. Я смогу нормально угнать, потому что устраивать диверсии я просто не могу. Ага, один танк отсоединился. Нет, не отсоединился. Охереть. Окей. Можно попробовать, как в первый раз получилось, усыпить этого мудака. А можно попробовать просто забежать, поднять тревогу. Но утащить этот странный грузовик. Да как я вам захвачу-то его? Иди нахер! Просто охереть. А, ну да, естественно, мы врезались. Мы врезались? Holy fuck! Holy fuck! Это говно не управляет! О, наконец-то, окей. Можно скипнуть? Что мы это все видели? А где я? Но здесь я в любом случае тревогу поднимаю. Я не знаю, почему меня так завернуло. Хорошо, попробуй их убить тогда. Boss, the target's been destroyed. Mission failed. Нет, спасибо. Слушайте, я не знаю, видимо, их надо уничтожить. Extract the PF transport truck. Throw a wrench in the Cypress plans. You can check the target's location on your Android. Enemy presence detected. Окей, то есть, когда я приближаюсь к грузовику, они выпрыгивают. А это что-то новенькое. Мне нужно угнать грузовик. Но! Я не могу угнать грузовик, когда они на него, они его атакуют, потому что они его быстро ломают. То есть, мне нужно их уничтожить. Для этого я и взял с собой гранатомет. Окей. Это было легко. Окей.
попробую их уничтожить и не... А, так, это мы видели с вами пропустить. А, стоять. Они меня видят или нет? Я взорвал грузовик, хотите сказать, да? Подожди, так они меня не видят, что ли? Окей. Ладно, ясно, понятно. Жесть. Boss, what were you thinking? Target destroyed. Нет, mission failed. Шага, цыпленка. Вау. Это что-то странное. Я что-то даже не знаю, что делать. Хорошо, они выпрыгивают, и они меня не замечают в этот момент. Окей. Они просто везде. Просто везде. Это что-то жестко как-то. Я вообще не знаю. Но еще и время у тебя ограничено. Просто. Охереть, предыдущее задание ранга, это задание ранги, охереть. Обалдеть их тут, охереть просто, где зайти-то? Охереть! Это не это просто нереально, я не знаю, как мне туда зайти. Просто хз. Окей, попробую под домом. Но у меня еще и время ограничено. Так, то есть я подбираюсь, если я подбираюсь на 40 метров, когда она стоит, то выпрыгивают вот эти ублюдки. Я думал, что это как бы фаза атаки уже сразу. О май фак. Holy fuck, и что мне делать? Поднять я не могу его, они уничтожат. Я просто не знаю. Я честно не знаю, я не могу мимо них проползти, не могу ничего сделать. А увести этот я не могу. Ну хорошо, попробую хотя бы его увести немножечко отсюда. Так, грузовик немножечко увез. Сейчас попробую уйти из фазы обнаружения, либо их уничтожить. Ну, охереть.
Чего от меня хочет Кодзима сейчас? Я вообще не понимаю. Я подползти не могу к грузовику, не могу его увести, не могу его поднять при помощи парашюта, не могу от этих говнюков уйти, не могу их перебить. Что он хочет от меня? Что он хочет? Погнали. Вертолет, давай, я на тебя надеюсь. Окей. Я должен их победить. Fuck you guys. Ну охереть, нулевая видимость, понятно. Ну зашибись. Теперь мне нужна поддержка припасами. Support helicopter. Supplies requested. Oh, fuck you. Я подумал, что он не здесь. Сейчас сдохну. Ай-яй-яй! Fuck you. Fuck you guys. Fuck you guys. Я не знаю, что я делаю, но я других возможностей не вижу их победить. Они в любом случае выскакивают, в любом случае меня находят. Привет. Да фу! Гад, серьезно? Жесть. Теперь они телепортируются. Я не знаю. Я просто не знаю. Так. Поддержка с воздуха не работает, потому что видимость нулевая. Вау. Так, пропустить. А, войти не могу, да? Окей. Ну не могу войти. Я не могу войти в него.
Так, где пацаны-то? What? Окей! Какая же жесть. Что хочешь ты от меня, Кодзима? Что хочешь? Знаешь, что хочешь? Наверное, чтобы я вышел в главное меню и забил на эту игру. Что это такое? Я не понимаю. Я просто не понимаю.